Английские песенки. Кораблик. Плывет, плывет кораблик, кораблик золотой. Везет, везет подарки, подарки нам с тобой. На палубе матросы свистят, снуют, спешат. На палубе матросы 14 мышат. Плывет, плывет кораблик на запад, на восток. Канаты, паутинки, а парус — лепесток. Соломенные весла у маленьких гребцов. Везет, везет кораблик 0,5 фунта леденцов. Ведет кораблик утка, испытанный моряк. «Земля!» — сказала утка. «Причаливайте! Кряк!» Робин-бобин. Робин-бобин кое-как подкрепился натощак. Съел теленка утром рано, двух овечек и барана. Съел корову целиком и прилавок с мясником. Сотню жаворонков в тесте и коня с телегой вместе. 5 церквей и колоколен. Да еще и недоволен. Дуйте, дуйте, ветры. Дуйте, дуйте, ветры в поле, чтобы мельницы мололи, чтобы завтра из муки испекли нам пирожки. Шалтай-болтай. Шалтай-болтай сидел на стене. Шалтай-болтай свалился во сне. Вся королевская конница, вся королевская рать. Не может шалтай, не может болтая, шалтая-болтая-болтая, шалтая-шалтая-болтая собрать. Не может быть. Даю вам честное слово. Вчера в половине шестого я видел 2 свинок без шляп и ботинок. Даю вам честное слово. Мыши. Вышли мыши как-то раз поглядеть, который час. Раз, два, три, четыре. Мыши дернули за гири. Вдруг раздался страшный звон, убежали мышки вон. Разговор. Тетя Трот и кошка сели у окошка, сели рядом вечерком поболтать немножко. Трот спросила: «Кис-кис-кис, ты ловить умеешь крыс?» «Мррр», сказала кошка, помолчав немножко. Улитка, улитка, покажи рога, дам тебе ячменного пирога. Храбрецы. Однажды 25 портных вступили в бой с улиткой. В руках у каждого из них была иголка с ниткой. Но еле ноги унесли, спасаясь от врага, когда завидели вдали улиткины рога. Дом, который построил Джек. Вот дом, который построил Джек. А это пшеница, которая в темном чулане хранится в доме, который построил Джек. А это веселая птица-синица, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится в доме, который построил Джек. Вот кот, который пугает и ловит синицу,
которые часто воруют пшеницу, которая в темном чулане хранится в доме, который построил Джек. Вот пес без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится в доме, который построил Джек. А это корова безрогая, легнувшая старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме который построил Джек. А это старушка, седая и строгая, которая доит корову безрогую, легнувшую старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме который построил Джек. А это ленивый и толстый пастух, который бронится с коровницей строгую, которая доит корову безрогую, легнувшую старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме который построил Джек. Вот два петуха, которые будят того пастуха, который бронится с коровницей строгую, которая доит корову безрогую, легнувшую старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, который часто ворует пшеницу, который в темном чулане хранится, в доме который построил Джек. Барашек. Ты скажи, барашек наш, сколько шерсти ты нам дашь? Не стриги меня пока, дам я шерсти 3 мешка. Один мешок хозяину, другой мешок хозяйке, а третий детям маленьким на теплые фуфайки. Ключ от королевства. А вот вам ключ от королевства. В королевстве город, а в городе улица. А на улице есть двор, на дворе высокий дом. В этом доме спаленка, в спальне колыбелька. В колыбельке ландышей полная корзина. Ландышей, ландышей, полная корзина. Ландыши в корзине, корзина в колыбельке. Колыбелька в спаленке, а спаленка в доме. Дом стоит среди двора. Двор глядит на улицу, а улица в городе. Город в королевстве. Вот от королевства ключ. Ключ от королевства. Король Пипин. Король Пипин был очень мал, но выстроил дворец. Из торта стены заказал, а крыша — леденец. Из пастилы сложили печь, и был дворец готов. А от мышей его стеречь поставили котов.